вкусного всем! Попробуйте вкуснейшее блюдо Хорватии, Черногории и других стран Адриатического побережья. Морепродукты Алла Бузара. Бузара – это способ приготовления, по сути, в собственном соку. С добавкой овощей и подающихся, как правило, с пастой или рисом. Название Бузара произошло от названия котла на борту Венецианской галеры. То есть от способа приготовления на борту корабля, где вода была в дефиците, а сок, выделяемый морепродуктами, скрашивался вином и что там еще в плавании по морю в достатке. Так готовят в основном креветки, иногда моллюсков. Очень вкусное, насыщенное морем блюдо. Для приготовления потребуются креветки, лучше покрупней, вино и еще коньяк. Славяне, простите за тавтологию, славятся любовью к крепким напиткам. Из овощей чеснок, лук, зелень петрушки и помидоры. Или как у меня томатное пюре. Его можно приготовить самому, рецепт есть на нашем канале. Сухой хлеб или можно использовать хлебные крошки. Лимонный сок, соль, перец, это все по вкусу. Само собой растительное масло для жарки, в идеале оливковое. И непосредственно макароны, лучше паста из твердых сортов пшеницы. В рамках подготовки к приготовлению измельчим овощи. Чеснок ⁇ традиционный компонент всей средиземноморской кухни. Ни одно, по сути, блюдо здесь без него не обходится. Измельчаем мелко. Он должен отдать весь свой сок соусу. Поэтому ножом, а не прессом. Лук тоже нарезаем мелкими кубиками. К слову, в Черногории в бузару лук не кладут. Только чеснок. Лук они считают хорватским ингредиентом в этом блюде. Петрушку тоже нарежем мелко, отделив перед этим стебли. Подготовим хлеб, точнее измельчим его в хлебные крошки. Обычным измельчителем или перетолките в ступке. Они будут использоваться как загуститель соуса. Необычный способ, но на любом корабле, даже сейчас, сухари есть всегда. Теперь их необходимо обжарить. Нальем в сковороду масло, высыпем крошки и слегка обжарим на огне ниже среднего, ближе к минимальному. Во-первых, это удалить лишнюю влагу, а потом в соусе они напитаются. Во-вторых, загустит соус, а он будет очень вкусный. Вымакивать его хлебом не будет необходимости, вы сможете это делать вилкой. Готовить будем в широком сотейнике, хотя можно и в глубокой кастрюле. Просто так удобнее переворачивать крупные креветки. Нагрели масло, добавили лук, затем обжарим потушим его на огне ниже среднего. Одну-две минуты. Добавим чеснок. Ароматизация масла таким образом характерна для многих кухонь и в Азии, и в Европе. 5 минут тушим до мягкости. После этого добавим коньяк и сразу подожжем. Держите спичку или зажигалку на готове. Спирт испарится благодаря огню, а оставшаяся жидкость придаст терпкость и перебьет излишний вкус моря. Затух огонь, добавим креветки. 2-3 минуты поворачиваем их в ароматном масле и слегка обжарим. добавим вино. Кроме того, что на корабле с толпой мужиков без спиртного нельзя, скажем так. Вино заменяло воду многие века, спасая от болезней в грязной неочищенной воде. Добавим томат-пюре или нарезанные ошкуренные помидоры. Добавим соль, сахар и черный молотый перец по вкусу. Сахар не обязательная опция, но дело в том, что наши помидоры просто очень кислые, в отличие от средиземноморских. Аккуратно распределите томаты и специи между креветками, слегка перемешав. Добавьте немного воды при необходимости, чтобы креветки почти были погружены в соус. Накрыв крышкой, тушим минут 20, еле булькая, на огне чуть выше минимального. После этого введем в соус хлебные крошки в масле. Нарезанную петрушку. Немного, немного лимонного сока по вкусу. Попробуйте на вкус. Если надо, досолите, доперчите, досахарите. И аккуратно перемешайте, чтобы не сломать креветки. На этом все. За это время отварите пасту. Подают бузару не только с пастой, но и с рисом. Соус густой, пряный, благодаря спиртным напиткам и овощам. Он обволакивает креветки, так что, счищая панцирь, не забудьте забрать его себе. Пальцы будут липкими от этой вкуснятины. Это аппетитно не только по вкусу и запаху, это аппетитно по процессу наслаждения. Добротек или приятного аппетита! А вас мы ждем на канале Корчма. Подписывайтесь. Впереди много интересного. И будьте здоровы!